Говорите. Какой говорит, чем ты помог? Ой, дура. Видал? Ты описался, нет? Вызываем. Не обижайся. Тихо. Вы что, охуели, что ли? Вы что, охуели, ребята? Ёбаный по голове. Ой. Ладно, нас вроде два зверя напали. Ты видел, что произошло? Дебил, блядь. Потому что все равно интернет, Таня, ничего себе. Ну один в другого въехал и поехал дальше, что ли? Да чё, он остановился? Остановился? Нифига. Компиляция под названием Undersidal P, часть 2, в которую вошли работы всех самых сильных музыкантов постсоветского пространства. Ёбаный в рот, бардак. Ёбаний в рот. То через підара, блядь, зелене світло. Ти, сука, дебіл нахуй. Хо-хо-хо-хо! Ты слушай, ну когда за клубникой начинают торговаться, это уже перебор почти. Блядь, долбоёб, а! Ты что за дурак такой? Блядь, а всегда... Ой, блядь, дебил. Крестюша. Крестюша, потерпи, моя маленькая. Какая смена, знаешь, может есть нагловатые, блядь, где-то может не долили, блядь. Тоже бензин. Куда не долили? Тут полный бак под завязку я набирал. У меня там литров 10 было, блин. Ёб! Он разбил, ебал. Нехило. Ебашился. Шайтанама, блядь. И смотри, без номеров убегает. У меня сзади стоит, надо ему телефон оставить хотя бы. Шайтанама. Блядь, пьяный что ли? На следующем повороте налево. Проезд 5-й Нагорный. Вот и все. Умер человек, да?
куда? Что, помогать пойдем? Ты куда? Пиздец нахуй. О, это как называется? Самодельный, да? Дима, это самодельный? А? Нет. Видишь, какой важный. Гоняет, подрезает, сигналит. Врезались, блядь! Капец! Слушай, я в аварию попала. Не знаю, сейчас придешь, спросишь, блядь, соскучился или нет. Ёп. Что за нахуй, блядь, а? Ну мы живы же это. Ну живы-то живы. Ну это конечно. Ты, наверное, гонщиком будешь, да? Ну, как участвовать, побеждать. Я себе, блядь, понятия не имею, как это так. Всероссийское общество глухих, Всероссийское общество инвалидов. 10 апреля с 9 до 17:00. Ребята, подскажите, Залетел. как обычно, затор. Завтра нам тоже обещают плюсовую погоду, разве что ночью +1, -1 градус. Некоторые наблюдается неопределенность, зато уже днем ждем от 5 до 7 градусов выше 0. Будет облачно, но с прояснениями и без осадков. Блять! Встали. Аварийку включи. Нихуя. Грозило 2? Должна была быть 2.